Денис Міргоязов дійсно крутий перець. Усе життя займався футболом. Однак майстра спорту здобув з хіп-хопу. Увійшов в 20-ку кращих танцівників країни. В рамках шоу Танцюють всі. Під час репетиції майдансу у Дениса народилася донечка. З чим його щиро вітаємо. Денис Міргоязов повернувся у рідний Дніпропетровськ, щоб зібрати потужну команду з 500 сміливців. Ну що основна наша задача знайти людей. Так, да, ми Да, видя не побійдемо. канал Интер начинает новый проект, называется Майдан. Вы знаете? Будете <С2> <св conhec> <тебя rummel> учить? Этому. О, так я приду. <с> а вы, наверное, танцуете? Да. Конечно. Сегодня вечером я вас жду на репетиции. О, вы okay. Конечно. Моя собственная школа в Днепре. Вот здесь я точно найду для себя участников. Всем привет! Танцевальное шоу My Dance. Да! Всех порвем! Да! Ну что, команда, вы справились? Скажите мне. смог сомневаться Сейчас иди все смотри ну порадуйте меня это действительно так <связать> очень хочется победить у всех городов потому что дня лучший <связать> мы приехали в из Полтавы для того чтобы показать что мы умеем танцевать вы наверное понимаете для чего здесь собрались победить да да, да! но я переживаю. Чего? Как это чего? 500 человек, первая репетиция. Но ну, смотрите, я вас верю. Отлично. После репетиции на работу и работаю я пиджаем